Санкции и прочее, все это полный бред и чепуха. Это болтовня, я уже сказал, Запад сегодня ни на что не способен. Вы должны исходить из этого. Мы знаем, что такое санкции. Мы, мы живем э, два десятилетия под этими санкциями. Это, во-первых. Во-вторых, э, еще не родился урод тот на Земле, который бы не понимал, что такое Россия и что такое санкции, и чем они обернутся. Ну а в-третьих, самое главное. И слава Богу, будем заниматься внутренними проблемами и решать свои вопросы. Они нам помогут, помогут укрепиться внутренне, чтобы потом мы были просто незыблемыми. Вот к чему приводят санкции. Они собирают вокруг проблем, которые есть внутри той или иной страны, всю нацию, весь народ. Ну а не мне вам рассказывать о характере русского человека. Чем больше на него давишь, тем больше будет эффект для этого человека. Поэтому давайте будем работать так, чтобы нас потом не упрекали в том, что мы не воспользовались этим благоприятным моментом.